В четвертом порте. Пожалуйста, подходим к фильме, где находится наш мяч, наш талисман. Подходите к нему. Уважаемые родители, готовимся к церемонии награждения. за свои старания награждаются призами за участие в нашем турнире уважаемые тренеры, пожалуйста, ваш выход награждение у нас проводится в нескольких вариациях что это значит? прежде всего, сегодня мы наградим девочек за за победу на мотивах комплексной подготовки каждой возрастной категории Дальше мы наградим победителя лучшего рисунка. А также у нас еще небольшой сюрприз. Итак, среди девочек 2006 года третье место по бизнес подготовки занимает Данилова Дарья. и билетом с бесплатным катанием на коньках в шито до Поприветствуем нашу победительницу! Среди девочек 2006 года второе место занимает Дьяченко Анастасия. Дьяченко Анастасия награждается медалью, ценным призом в виде конструктора Лего и грамотой, а также билетом на бесплатное катание на И среди девочек 2006 года рождения первое место занимает Декань Алиса. Награждается медалью, ценным призом, ценным призом и намоткой для настоящих теннисистов. Стоп! Стоп! Алиса! А у нас еще есть билет на катание на пеньках. Вперед! Молодец! Третье место занимает Васильева Валерия. Она получает грамоту, набор детских полоновых мечей для тенниса и билет на бесплатное катание на коньках. Молодец. Второе место занимает среди девочек 2005 года рождения Швыдкая Анастасия. Награждается также грамотой, медалью, конструкцией. Лего и билет катания на коньках. Среди девочек 2005 -го года рождения победительницей становится Долженко Мария. Награждается медалью за первое место. Цены призом, наводкой и билетом бесплатно катания на коньках. Переходим к 2004. Году рождения в нашем соревновании. Третье место занимает Вышкина Мария. Награждается медалью, грамоты, ценным призом и катанием на коньках. Несмотря на то, что умеет играть в теннис. Молодец. Второе место занимает двоскина Дарья. И награждается также ценными призами. И победительницей в этой возрастной категории становится Филоненко Мария. Также тренерский коллектив нашего клуба определил победителей в некоторых номинациях. Итак, в номинации «Мисс Оригинальность» победительницей стала Атаманова Стася. Подходит, пожалуйста, к нам. Стаса награждается пазлом детским и билетом катания на коньках. И грамотой, обязательно грамотой. В номинации «Мисс Улыбка» побеждает Григоренко Полина. Григоренко Полина, подходи к нам. Она положает, получает также грамоту, пазл и билет. Заветный билет.